Мы призываем новоизбранного президента Виктора Януковича принять участие в форуме 5 марта в 21.00 и ответить на вопросы граждан. Ответ на это приглашение мы просим предоставить лично, публично, через средства массовой информации или в виде пресс-релиза. Наперед хочемо також оголосити порядок денний форум. Форум буде проводити незалежний модератор. Ми пропонуємо відповісти на питання, які найбільше турбують громадян України. Ну, Наприклад, преодолення корупції. Або економічні реформи. Внешня Або реформи системи охорони здоров'я. системи образування і науки. Судова реформа. Реформа збирательної системи. Армія та обороноздатність країни. Решение экологического кризиса, реформа молодежной политики, введение цензуры в Украине. На эти и другие вопросы мы очень надеемся, что нас наш новый президент ответит. Спасибо всем. Через 10 минут мы выходим на улицу продолжать это в районе Центрального рынка. А сейчас, если есть какие-то вопросы, то можно задать нам, можно задать в электронном режиме. Обращение к избранному президенту из Луганска есть вопрос. Хотелось бы, чтобы наш голос с нашего региона был услышан. Почему у нас за коммунальные услуги самые высокие цены? Почему 93 процента ваших партийных списках возглавляют этот регион? и не, не, не вмешивались вы в эти проблемы. Ответьте, пожалуйста. Спасибо. Президент, да, наш, пенсионерам президент, чтобы послужил пенсионерам, надо помогать, чтобы голодными не было. А пенсионеры всегда поддерживают. Его. Мы всегда за нашего президента. Я голосовал за него два раза. Спасибо. Ну пенсия у меня маленькая. Дорогой президент Янукович, да Виктор, прошу ответить на мой вопрос, когда улучшится пенсионерам жизнь? Уважаемый президент, ответьте на мой вопрос, когда нам улучшится наше э, состояние жизни? Невозможно жить. Такие цены, что да. этой пенсии не хватает на два дня. Только заплатила за коммунальные в аптеку и живи вот целый месяц. Сегодня отнесла, а больше нет. Президент, вы же знаете, что раньше в Советском Союзе самая лучшая была система образования. Не хотите ли вы вернуться опять к этой же системе, когда воспитывались, формировались? прекрасные образованные кадры. Виктор Федорович, я художник, меня зовут Романа. Приглашаю вас нарисоваться у нас, ехать к нам в Буганск, посетить наш город и нарисоваться у нас портрет или хотя бы заказать по фотографии хороший портрет, творческий, с настроением, такой живой чтобы вам осталась память на всю жизнь и для людей наших, э, чтобы вы стали желаю вам стать настоящим президентом для нашего народа. и чтобы вы для нас больше сделали для людей э, здравствуйте, здравствуйте. и э, думали о нас, думали, о... у нас повысили цены на все, допустим. Э, на колбасу, на хлеб, на спиртное, на сигареты. Будут ли повышать пенсии, зарплаты? Нас это интересует, потому что действительно на прожиточное минимум не соответствует жизни для народа, допустим, для потребностей людей. Вот. Уважаемый президент, мне интересно, скажите, пожалуйста, кто будет, или хотя бы планы, какие у вас есть, кто будет премьер-министром Украины? И мне интересно а когда он у нас не будет стабильно в сорне. Плавнее в том, что мы и живем, и ждем стабильности. Едем в садике. Уважаемый президент, скажите, пожалуйста, будут ли повышать стипендию? Ответь на мой вопрос. А когда у нас будет молодежь чем-то занята? Реально, уже задралось это пиво вот так вот пить. Работы нет вообще, вот ходим просто, вот ищем работу. Ну, вот полдня про прошли, но работы вообще нет. Сейчас пришлось пить уйти. Уважаемый президент, ответьте на мой, на мой вопрос. Как вы планируете выходить с кризисной ситуации на мировом рынке? Виктор Федорович, вы уверены, что сможете сделать так, чтобы наша страна развивалась быстрее, чем страны, которые находятся рядом с ней, Потому что это нам необходимо, И чтобы себя уважать, чтобы вырваться И вот, чтобы наш народ жив,